Вот, всем добрый день. Вот пришел Форд у нас, Фокус 2. Опять же, блядь, что-то гудит, говорит. А ну давай. Видно? Да. Да. Вот так нормально, да. Вот так вот. Вот так. Вот. Говорит, человек гудит что-то, ребята. Вот. Второй, блядь. Рено было, теперь Форд вот у нас. Вот он, блядь. А, Говорит, вот так, ребят. Всем хорошей дороги.